Привет! Сегодня мы будем проходить первую главу. Алан. Вот. Сегодня играем за Алана. Ой, прости за рекламу. Она у меня всегда. А 59 рублей я платить не хочу. Хоть игра постоянно у нее. Пройдем, короче, эту главу. И выйдет видео еще про другую. Я буду про вторую главу снимать. Ой. Твою же мать. Что это за шум? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Вот. Я вроде все закрыл. Так, погоди-ка. Что-то здесь не Да так. все тут так, давай вали отсюда. Видимо, показалось. И тут он в конце замечает, как я открываю дверь. Стой. Короче, ребят, я что-то не очень понимаю с паролем. Я посмотрю просто за рекламу, да. Я что-то не очень в этом шару, блин. Я чисто за рекламу посмотрю. Вот. Ай. Реклама, надеюсь, быстро пройдет. Кстати, имбовая игра. Вот. Ладно, все. Поиграли и хватит. Так, открываем дверь. Нету? Ой, что я делаю? Рукоятку. Хорошо. Тогда ставим ее. Гаечный ключ. Наверное, будем проходить... Не, секретную концовку проходить не буду, наверное. У нас пусть этого я все равно забрал. Смысла нет. Так что я все равно уже забрал маску. Ой, какого снеговика? Маску кролика. Я все равно ее уже забрал, так что я, наверное, не буду концовку проходить. Вот. У меня есть палочка. Черт. Ема на Что меня это упала. за шум? Конечно, мог открутить, но не буду. Вроде я все закрывал. Вроде бы. А вроде бы и нет. Ладно, я все закрыл вроде. Вроде вот. Вроде. А вроде нет. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так.
Видимо, показалось. Так, ну, открываем дверку. Сейчас уже выбираться будем. Тут вообще изи. Откручиваем это. Кирка. Окей. Тогда сейчас будем, наверное, ломать. Стой. А засов? Засов вообще может быть и там, у Макса. Ну, короче, проверим, не знаю. Сейчас проверим как раз это. Там он или нет. Что это за Но не шум? сейчас. Мне кажется, там его нет. Давай открывайся. Хотя времени много еще. Сейчас, если вы не поставите лайк, маньяк обидится и обратно этот ящик унесет. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все здесь так, Видимо, показалось. конечно. Я открываю дверь, когда он еще только ее это только выходит, а я уже открываю дверь, и у него еще эта дверь открыта. Офигеть. Нет здесь. Макса нету. Тогда погнали там где-то искать. Где он бывает? Он бывает на этой, но тут его нет. Он бывает еще где-то тут. Но тут его нету. Я просто не все его респауны знаю. Где он может быть? А! Это болторез. Серьезно? А, ну вот и засов. А я думал, он... Так, тут ничего. Окей. Тогда сейчас вызываем лифт. Создаем электричество. И валим. Твою же мать! Какого черта? Ладно, погнали. Стой! А, рычаг. Я уже сказал, где рычаг. Я такой смотрю, у меня в инвентаре рычага нет. А где рычаг? Блин, Вайсова, я типа запустил бы сейчас лифт, он бы выбивал дверь, а у меня не было рычага. Может, я его здесь что-то не заметил. Ладно. Не знаю, как пройдем. Ага! Где ты, черт возьми? Тут в чем прикол? Тут быстрее. Типа ты быстрее лифта. Сейчас спустишься. Давай. Ребят, прикол. Мы забагались. Прикол. Мы на волоске не прошли игру. Ну, ничего. Я делаю еще одно видео для вас. Так что это пофиг. Всем спасибо за просмотр, в принципе. Ну и разработчик что-то пофиксил, не знаю. Потому что у меня не раз это было еще на чердаке, когда я вставал и приседал. Я там просто вот так вот встал, так же, как и тут. Так что хочу, чтобы это пофиксили. Не знаю. И всем пока-пока.